Ну, сейчас мне бы хотелось рассказать про инженерию, как мы ее сделали. Значит, у нас вся разводка собрана на коллекторах. Коллектора мы используем фар, да, с регулировкой. Значит, каждый прибор у нас подписан: унитаз, стиральная машина, кухонная мойка и так далее. Значит, краны мы используем Апонор, как на горячую, так и на холодную воду. И магистральные фильтра для того, чтобы сделать хорошую водоподготовку. Значит, естественно, все сливы мы ставим на шланги, да, для того, чтобы спустить давление. Да, достаточно открыть кранчик, спустить давление, и колба поворачивается для съема картриджа.